Секунда тишины острее брошенных клинков, и зеркало хранит в себе дыхание пещер. Сплетает нити долг, не дожидаясь лишних слов, там, где беда не терпит компромиссов и полумер. Едвига плечи обхватила, в глазах бьется тревога. Машинально ладонью стирает озябшую ткань, хотя холод извне пробивает незримую грань. Лес шепчет, но что, я понять до конца не могу. Ему больно там, где огонь выжигает дугу. Непростой это след, а глухая, мертвящая метка, что впилась в наши земли, как ржавая черная ветка. От ожога такого не имеет природная ткань. Я проверила книги, в них нет ни единого слова. Василиск этот след не сумел перекинуть за грань, а оно растворилось, почуяв внимание снова. Ускользнуло во тьму до того, как успело схватить. Оно дважды пришло, нанесло эту рану и скрылось. Я повсюду расставила самую тонкую нить. Тишина, ничего в этот контур пока не пробилось. Оно больше не лезет, и в этом не видится мрак. Лицо князя черствеет, мы будем обдумывать шаг. А теперь соберитесь и ждите, я скоро уйду. Помогу Василиску закрыть эту злую беду. Если сделаем верно, прорыва не будет на деле. Ну а дальше свяжем все нитки в едином пределе. Он собрался уйти, но Едвига пророчит конец. Кош ты, что ты таишь? Тишина залегла, как свинец. В амальгаме заминка, незримый тяжкий рубец. Потом яды роняет бессмертный свой сдержанный глаз. Для начала закроем разлом, что сияет для нас. Связь погасла, лишь влага стекает на доски срубах. Челюсть сводит от холода, злость подавляет весь страх. Она смотрит на финиста. Надо одеться быстрее, я так понимаю. За мной ты увяжешься вслед. Правильно понимаешь, звучит средь холодных теней его хмурый, тяжелый, лишенный рисовки ответ. Его голос был низок и жесток, он бил напрямик. В нем ни грамма каприза, он суть этой бури постиг. С этой внутренней правдой поспорить решится лишь враг. Он прослушал беседу, не сделав бессмысленный шаг. Там, где слово чужое не весило бровно ничто, оттого его выбор теперь не отменит никто. Как след легенды, что пишут чернилами ложь. Могущество дивных не магия, бьющая в дрожь. Они не швыряют проклятий в невинных детей. Их сила в защите своих рубежей сетей. Это древний, тяжелый, не знающий отдыха труд. Слушать боль дерева, знать, как под камнем плывут искаженные итоги их власть. Это долг без наград, где каждый судья, защищающий своды оград. Он больше не зритель, кто это, Елена спросил в тиши. И чем я могу быть полезен в пещерной глуши? Едвига рванулась, не в силах согреться от стужи. Она сестра, кожа и недра горы ей послушны. А я, как
как ты понял, бессмертному просто кузина. Финист молча кивнул, и не дрогнула в сердце плотина. Картина его мироздания, несказочный сон. В ней каждый из дивных теперь в общий круг вовлечен. Тогда произнес он: я с Кошем в пещеры пойду. Если будет прорыв, я не лишний, встречая беду. Он скрестил свои руки, глаза его смотрят сурово, не с вызовом просто, как верность и твердая основа. В нем нет суеты, только выученная привычка быть там, где опасно, где смерти нужна перекличка. У яды внутри неприятно и больно, все сжалось. Ты много о тварях тех знаешь? Она сорвалась, или в некроманты подался ты в эти часы? Для чего тебе лезть под удар, не жалея судьбы? Но он не пугается, выпрямился, принимая ее хлесткий гнев, свою жесткую суть не скрывая. Нет, магом не стал я, звучит без малейших прикрас, но я не бесполезен, я бил этих тварей не раз. И я не мальчишка, запомни, да я воин. Он спокоен, как лед, и слов он своих удостоен. Иди одевайся, вспылила она на бегу. Захочешь в пещеры, сам с Кошем теперь объяснись. Я в это безумие вложить свою власть и не смогу, коль ты добровольно решишь обрываться вниз. Невозможно беду отвести от упрямой головы, когда человек сам навстречу разлому заходит. Она развернулась, ушла из свинцовые швы. Холодом мертвым по пальцам ядвиги разводит. Дверь за спиной притворила негромко, но плотно. В пальцах свинцовая, стылая, мертвая ночь. И то, что признать ей сейчас до конца неохотно. И как объяснить тебе, шепчет она в пустоту, что правилен шаг твой, но мне от него не вмоготу. Щелчок и тепло разогнало воды мерзлоту, и влага ушла по сухим, затаившимся жилам. Ядвига берет свою сумку, мешочки, нож, резного воронку подарок для малого алка. Взгляд ее хмурый на прежний уже не похож. В нем нежность такая, что даже признать ее жалко. Знаю, что воин, вздохнула она у окна, да только не все может выдержать в мире стена. Знаю, что воин, но все ли в разломах пещерных мечом и плечами ты сможешь, безумец, сдержать? Их любовь не звенит бубенцом на рисованном сне. Она зреет тяжелой заботой на самом на дне. В коротком упрямстве в попытке укрыть от беды. Это взрослое чувство не терпит пустой суеты. Она точка меряна, равновесие сил. Привыкла сама все решать, где бы хаос ни бил. А он человек, что привык быть щитом для других, забыв, что и сам заслужил пару слов дорогих. Она вышла, финист стоял у дверного порога. За время их сборов ушла вся ночная тревога. Одет в темный калет, в широкие ремни бойца. В нем нет ни богатства, ни спеси пустого юнца. На миг задержал на ядвиге свой взгляд он пытливо и бросил лишь яда, не требуя слов, торопливо. В одном этом слове все то, что не названо вслух.
Нам время не терпит, сказала она, древний дух. Своей дивной силой пустила по стенам избы, и вязью по бревнам прошли золотые столбы. Не били в глаза, проступили живым чертежом. Запахло корой над лесом, прошедшим дождем. Все знаки сомкнулись, стянув этот правильный круг. И без лишних слов портал раскрывается вдруг. Треснул сам воздух, прорезанный светом по швам. Шагнули в портал, доверяя чужим рубежам. И вышли во двор в темных землях, в гранитный оскал. Здесь холод металла и ветер в бойницах скакал. Здесь Марья, Марея, жена и княжна и боец. В штанах с перевязью, без золота, ленты, колец. С мечом на бедре, не девица в воздушных шелках. Она из тех женщин, кто жизнь свою держит в руках. Но видит Кощея, и спала железная стать. Шагнула навстречу, что молча его поддержать. Ох, Марья ладушка, тихо он ей говорит, лицо обхватив, в нем открытая нежность горит. Она улыбается, гладя суровый висок. Мой кошечка шепчет, читая тревогу меж строк. Мы все это, милый, прошли, как носилая алка. Ты прятал меня за спиной, словно хрупкую нить. На лошадь не сядь, тяжелей не бери, чем фиалка. И меч не хватай, чтобы все на плечах протащить. Ладони на грудь ему ставит, согласно уйду. Но ты береги себя, слышишь, встречая беду. Владыка склоняется, губы в висок погружая. Со вздохом, ох, Марья, всю душу свою обнажая. Ему страшно вправду терять, и любовь здесь живая. В сторонке стоит побледневший, растерянный Ланс. Реальность с него уже сбила придуманный транс. В руках его сумка, где нитки лежат, и шитье. Неправильно все это шепчет, сжимая ее. Но Алк его дергает: дядя, ты добрый, скажи, ты розу поможешь мне вышить для мамы в тиши. Ланс давится болью, он сам им принес эту тьму. А мальчик с доверием так просто подходит к нему. Ядвига подходит, замучил ты дядю мой свет. Алк прыгает к яде на шею, смеясь ей в ответ. Держи-ка, ребенка сует она Лансу опять. Мне портал открывать, Марье тяжесть нельзя поднимать. Ланс взял малыша и отпрянул, взглянув ей в глаза. Вы ведьма! Сорвалось, как будто ударила гроза. Ядвига с усмешкой сузила темный зрачок. Яга, рыцарь Ланс, привыкай! Оборвав его шок, Ланс сжался под взглядом, забыв про недавний свой страх. Он финиста видит, и вспыхнул восторг на губах. Вы же воевода не дивный, баллады поют о каменной битве, о подвигах ваших.
хороших, что чтут. Но финист отрезал, стирая восторженный прах. Я там хранил своих лучших друзей на камнях. И то, что там было, не стоит пустой суеты. Там кровь и бессмысленность правды, там нет и мечты. Исчезла рисовка, лишь жесткость познавших войну. Лансник, извиняясь за эту чужую вину. Простите, я глупый, нет пользы во мне никакой. Ядвига вздохнула, нарушив тяжелый покой. А помощь бывает и разной, звучит среди них. И финист на миг от ее теплоты вдруг затих, снимая с души этот старый и выжженный груз, почувствовав прочность незримых, но правильных уз. Кощей подошел, и Ядвига шагнула навстречу. Объятие брата без глупой пустой суеты. Ладонь на затылок, лбом к лбу в этот пасмурный вечер. За страх, что чертил в темноте роковые черты. Ты пущу мне чуть не сгубил, она шепчет сердито. Чего не сказал, почему не позвал в этот раз? Не в том состоянии был, отвечает открыто. Он глухо вздохнул, не скрывая усталости глаз. К море шагнул, обняв радость за двоих. Княжна усмехнулась, тебя он запрятать решил. Зато будем вместе, Ядвига стихает на миг. Иди уже, кош, только весточку дай, что есть сил. А если не будет вестей, я сама к вам явлюсь. И тут выступает финист, разорвав тишину. Я с вами в пещере пойду, лишним там я не буду. Он смотрит в глаза некроманту, идя в глубину. Без поиска славы, без веры в нелепое чудо. Он просто становится щитом для этих людей. Кощей посмотрел на него, прочитал эту сталь, кивнул и уверенно руку ему протянул. Там лишняя помощь, как редкость, скрывается даль. Но ты пойдешь рядом со мной и без лишних посул. Два сильных мужчины пожали друг другу ладони. Все поняли сразу, забыв про ненужную речь. Ядвига вздохнула, ох, кош, и как будто в агонии в ней жгут затянулся меж хрутких, но сжавшихся плеч. Кощей подошел, и ладони ложатся на плечи. Встряхнув ее чуть, он сбивает непрошенный страх. Лбом к лбу прижимается, яда не время перечить. Ты мудростью выше нас всех в этих сумрачных днях. Оставишь его, он пойдет в ту же бездну вслепую. Пойдет без меня и сорвется за грань в тот же миг. А рядом со мной я прикрою его напрямую. Я сам присмотрю, чтоб он смерти своей не постиг. Ядвига молчала, боролась внутри лишь с собою. Кусала губу, понимала, брат в точности прав. Но сердце упрямо сжималось под этой судьбою. Закована в панцире самых жестоких отрав. Она отступает, срывает нагретый янтарь. Шагает к финисту на фоне гранитных камней. И пальцы ложатся на ворот, мороз на его обветренной коже от ледяной утренней влаги. А камень горячий от тела ее самого. В нем искра защиты важнее железной отваги. От смерти не спасет, говорит она, глядя в упор. Стрелу не
не собьет на лету, это глупый простор, но даст лишний миг и назад укрепит твою волю. Ты службу свою не закончил, вернуться обязан. Афинист усмешку пускает, так волен я долю свою выбирать, или все же к тебе я привязан. Пока лезешь сам ты под смерть без оглядки вслепую, я не отпущу, прошептала она напрямую. Кощей вскинул руку, и воздух порвался по шву. Пошли фиолетовой искрой глухие изломы, запахло рудой и железом сквозь эту канву и холодом силы, что валит любые хоромы. В разрыв в эту серую полудремоту пещер Финист шагнул первым без жалоб и без полумер. Кощей скрылся следом, и стихло гуденье железа, а я достигнула пространства от самого среза. Проход медно-красный открылся, как в кузнице окна. Пахнуло теплом, горным камнем и сушью волокна. Ланс держит ребенка среди этих мрачных аллей. Яки, некроманты и дети, куда я попал? Сам замок явился, сухое звучит, как металл. Теперь мы все вместе расхлебывать это должны. Я зла не хотел, рыцарь шепчет под взглядом княжны. На плаху не тащит, ответила Марья ему. В темницу не бросили, в эту холодную тьму. Ланс хмуро вздохнул, укращая свой рыцарский пыл. Зато вышивать на всю стену панно поручил, сказал, и шагнул он в портал, опуская лицо. Но стоило скрыться, как эхом сквозь это кольцо раздался отчаянный вопль, разорвавший капель. Святые заступники, стража с клыками и зверь! И детский заливистый смех покатился в ответ. Едвига усмешку скрывает, смотря им вслед. С Фрей сошелся, роняет она без затей. И Тёма же, Марья, оставив наш двор для дождей. В балладах поют о кристальном, понятном добре, о зле, что сгорает в высоком парадном костре. Но барды не знают, как пахнет разорванный свод, где светлые песни ломаются в каменный лед. Добро, не сиянье, добро — это воля стоять там, где остальные от страха готовы бежать. Пусть мир судит дивных по обложкам дешевых баллад. Пусть думает свет, что он вправе сжигать все подряд. Но если наступит прорыв из подземного дна, их сдержит не светлость, а
жесткая воля одна. Та сила, что знает прощение, умеет любить. Та сила, готовая телом живых заслонить. Здесь нет показухи, здесь взрослые честные дни, где каждый хранитель, и мы в этом мире одни. Портал закрывается, ветер уносит слова. Еще не окончена сказка, Реальность жива.